Итак, мы выехали, погрузились. На улице плюс 40 с утра. Сегодня солнышко. Едем по непонятному городу, название которого мы все забыли. Вот сумасшедшие ребята здесь бибикают, но это уже нормально, мы привыкли. Тут если побибикал, значит у тебя приоритет. Монолей прямо. Вот нам видно уже горы. Интересно, как вы материтесь, слышно будет на камеру или нет? Привет, привет. Немного индийских пейзажей. Тем временем у нас начался дождик. Поднимаемся в горы, еще не высоко, правда, совсем. Мы остановились немножко убрать барахлишко, поскольку дождик усиливается. Это Максимка. Тебя снимаю. Наши моцики Royal Enfield Himalayan. Куда она повешена? Она широкоугольная, все видно. Пересекаем какую-то грязную речку. Дождик усиливается. Попутчики матерятся все больше и больше. Отличное настроение. Отличный отдых. Моты потихоньку начали разваливаться, но пока еще совсем чуть-чуть. Но это нормально, мы в Индии, мы все воспринимаем как должное. Радует одно, ездить тут можно с одинаковым успехом по любой стороне дороги, в любую сторону и даже поперек. О, а тут дождь кончился. Ну я же говорю, все налаживается. Все, я побибикал, значит у меня приоритет, он меня пропускает. А это что такое? Горка, скоростной спуск, синенький. Чтоб не ходить по лестнице. Мы немного заблудились. Сверяемся с маршрутом. То ли надо было ехать вот туда наверх, то ли все-таки прямо. Не на Моноле, а на Манде на указателе прямо. А на Моноле он сказал сюда.
Вон, ребята внизу разворачиваются, мы уже заехали сюда с Юриком. С высоких гор спускается КамАЗ, а за рулем сидит там Езжайте, мы догоним. Помашите ручкой. Тут что-то немножко куда-то обвалилось, что ли. О, какие ямы, какие, вернее, камни. А, вот, мы сейчас вот по этой дорожке поедем. И поедем. Зеленые холмы. Ослики. Козы. Какие козы? Это ослики. Снимаю. Кирпичи. Ослики везут кирпичи на стройку. Бедняги. Да, я до сих пор еще снимаю. Какой-то перевал перескочили, начали спускаться вниз. Нас обгоняют аккуратно. Блин. Вот так вот они здесь ездят. Мы очень культурно едем по сравнению с местными. С нами неопытный райдер, мы никуда не спешим. Чем-то запахло. А? Не, я наоборот Макса догоняю, я притормаживаю иногда еще. Ну и я сейчас на первый еду. Ты просто весишь чутка побольше, тебя гравитация устремляет вниз быстрее. Просили, как ехать на Моноле, потому что непонятно с указателями. Чего? Ага. Это у нас то ли датчики на мотах по-разному работают, то ли что. У одного уже чуть ли не красная лампочка, у остальных еще половина бака. Ну, наверное, датчики не работают. У нас привал на заправке. Купили какого-то XXL местного, так сказать. Вот мы разбираемся, то ли это масала-чай с приправами зиры, то ли это специальная приправа в плов заливать. Но мы ее выпили. Но сомнения у нас есть. Осталось зачем-то рискнули всем составом. Чтобы сидеть в одной канаве потом. Говорить, кинь бумагу. Лом у нас один. А, кстати, бумаги здесь нет. Представляете? Мы вчера подумали, у нас тоже нет. Да. Ну, только мы что, мы знаем? Ты мне поможешь? Я выключаю камеру. Все поможем. Такие извилистые дорожки. Коровки, встречные машины. И вот самый страшный участник здешнего движения — Crazy Bus. Этих надо бояться, им все равно. Снесут на раз-два. Ну, дорожка поинтереснее такая же пошла, чем вчера. Целый день пилили по каким-то пробкам. Непонятно где. Тут еще какие-то праздники религиозные. Вдоль всех дорог идут эти индусы, несут какие-то тяжести. То ли это у них какое-то, не знаю, наказание какое-то за грехи, то ли еще куда они идут, куда они это несут. Тесно, автобусу не разъехаться. Коровы там еще лежат, легковушка, автобус.
А, или нет, он высаживал людей. Я решил, что им не разъехаться. Корове вообще все равно. Вот ей можно в миллиметре проехать, она даже нос свой не отогнет в сторону. Собаки такие же. Собака лежит посреди дороги, все ее объезжают. Ну вот почти на хвост ей уже наезжают. Ничего, не уходит. Автобус, как наш таран, продвигает нас вперед по этой дороге, всех разгоняя и расталкивая. Да, у Ани тут такая практика будет для молодого водителя, будь здоров. Старты в горку, с горки, встречки, не встречки. Отчаянно. Показываю вам глубинку Индии. Горной. Не задави собачку. Внизу широченная река, только там ничего не течет. Мы решили, что, видимо, когда дождь идет, тут все размывает вот так вот широко, а сейчас там просто ручеек маленький-маленький. А вон, тут смотри, интересно, да, разлив такой получается он. Нетипичная Индия. Вот там наверху такие тучи ходят интересные. Виды очень симпатичные уже начинают открываться. Зелененькая. Ну да, за гору там зацепилась какая-то туча такая мощная, а мы как раз туда примерно и едем. Может нас там либо пополивать, либо чем-то посыпать. Да надо всем, наверное, пусть и посмотрят, у всех цепи. Так это, может, все-таки ты звенишь, а не мой мотоцикл? Да, мотоциклы на второй день что-то, ошибки у кого загорелись, цепи прослабли, что-то загремело, зазвенело. А нам впереди еще 14 дней пути. Не знаю, будем смотреть и надеяться, что это так, мелочи жизни для данных мотиков. Они, конечно, уже такие повидавшие жизнь, но хотелось бы, чтобы они довезли нас до конца без приключений. Да, когда мы арендовали мотоцикл, нам что там дали? И камеры, и свечи, и чего-то еще. Троса, колодки. Бензонасос даже дал. В общем, мы готовы. Наверное. Но это не точно. Красота здесь сопутствует, соседствует с грязищей, к сожалению. Вон там какой-то водопадик пробивается. Жаль, грязи очень много, конечно. Елки, смотри, какие красивые какие, да? Такие хвойные уже начинаются, нормально. Поменялось. Ну да, что-то такое. Или лиственница, может, какая-нибудь. Прикольно. Меняется уже. Климат, видимо, меняется с повышением, с увеличением высоты. Деревья другие вообще. Да, местные едут и по телефону разговаривают. Про нас, наверное, думают, о, лохи какие едут. Еле тянутся тут. Достигли мы очередного перевала, очень похоже. Сейчас дальше дорожка, наверное, пойдет вниз. Сделаем пару фоточек. Наш юный байкер. Молодец, мы тобой все гордимся, хоть ты и не слышишь этого. Мы поднимаемся в какой-то циклон. Да. Вот такая черненькая тучка там ходит. Повыше. Сейчас у нас солнышко, хорошо, тепло. Красивая аллея с елочками. Включил камеру поснимать. Мы, кстати, на высоте примерно 1700, по-моему, да, или 1800 на данный момент. Уже, может быть, даже повыше. Реально красиво.
А всего по нашему плану предельная точка. Сколько у нас? 5 с копейками? 5600. 5600 запланированный самый высокий перевал. Посмотрим, как мы там себя будем чувствовать. Не буду передавать в камеру комментарии, которые я слышу в гарнитур. Они не политкорректные. Тут внезапно кончился асфальт. Странно. И неожиданно. Все, Энфилды вышли в свою стихию. Сейчас они начнут чиниться сами по себе. Лишнее отвалится. Греметь все перестанет. О, ребятки играют в бейсбол или во что? В крикет. О, абориген сидит какой. Какие виды вниз открываются. Мы сейчас прямо в тучу заедем. У меня вот такое складывается ощущение. У нас уже прилично так похолодало. Хотя градусник показывает 31, 5 минут назад было 33, но по ощущениям уже, конечно, прохладней стало. Ну да. Куда-то мы приехали, по-моему. Мы это едем по объездной дороге, потому что основную размыло, я уже говорил. И мы теперь какими-то козьими тропами поехали в Манали. Нас вчера остановили полицейские, спросили, куда едем. Сказали, что в Манали не проехать, показали видео дамбы, которую смыло. Мы вроде сначала расстроились, а потом вечером нашли вот эту вот козью тропку. Хотя вполне она пока приличная. И все-таки пытаемся проехать в Манали и оттуда продолжить свое путешествие. Это так, лирически историческое отступление. На тропку мы попали случайно, подсказывает наш навигатор Макс. И мы начинаем в нем немножко сомневаться, а того ли мы выбрали навигатора. Дискредитировать? Нельзя дискредитировать навигатора в процессе работы. Во всем виноват Гармин. Сегодня прям позитивно мы едем. Вчера вот как-то все-таки тяжело давалась дорога. Нудно и тяжело. А сегодня прям приятно, да? Ну, как в горы поехали, я имею в виду. Я не каркаю, я констатирую факт. Плохо, что в камеру, наверное, не слышно ваших комментариев. Это было бы интересно. Да? Ну, посмотрим. Может, и у нас будет слышно. Надо нам шпильку получше, чтобы вас поснимать в повороте. О, Crazy Bass, давно не было. Да стой так. А, он тебя не объедет. Давай ты проезжай, он подождет. Вот такая узкая дорожка, вот такой широкий автобус. Фу. Кто это? Обезьяны орут? Такие облака заходят, смотрите на это, на гору наплывают, да? Ну понятно, те же, вид-то другой. Сделали небольшую техническую остановочку, смазать цепи. У Юрика цепь что-то провисла и стучит. Мы тоже себе помажем цепи.
на индийском автосервисе, мотосервисе или шиномонтаже. Тут непонятно, все в одном флаконе. Но они тут все делают, по-моему. Пошел уже процесс ремонта. Сейчас покажу, как незатейливо происходит смазка и все процессы. Смазывают обычным какой-то отработкой. Вот Юрика уже смазали, теперь под его модом такая лужа масла. Экологично ребята работают. Ну, что делать? Сейчас на моем мотике подтянут тоже цепь, помажут. О, Максимка тем временем подсуетился, сходил за мороженым. Да. Перенимай опыт. А сейчас увидишь технику смазки. Я ее специально снимаю, чтобы потом можно было перенимать. О, смотри. Поднять? Юра, отойди, мне не видно техники смазки. О, вот это самый процесс. Вот так вот. Одно жаль, что мы теперь все будем грязные в масле. Этот тоже, да. ТО мотиков сделали. Планируем продолжать путь. На одном, к сожалению, обнаружилась течь с башки. Надо где-то будет покупать масло на долив. Там уже под минимум. А в остальном пока все более-менее. Вот так вот после смазки маслом выглядит лужа под каждым из мотоциклов. Ну, вот так. Такая специфика. Опять крутимся туда-сюда, поинтересовались у местных. Одна дорога в Манали закрыта, другая закрыта. Вот отправили нас через какой-то мост. Сейчас поедем. Давайте я вас сниму. Раз, два, Юрик, 3, Аня 4 и я 5. Вот там внизу, не знаю, видно или нет на камеру, обсыпалась дорога, поэтому нас погнали вот сюда в объезд, а так мы должны были проехать там. Дорогу смыло в речку. Ее теперь будут сколько-то восстанавливать. Мы тут теперь петляем по этим дорожкам со всем автотранспортом, который идет на Манали. Но ничего, мы же в Индии, все так и должно быть. Не езжай! Элементы оффроуда начинают уже появляться у нас через речки. Миниатюрные ездим. Ну и тут, конечно, едут кто во что гораст. Они, прямо скажем, сложновато. То останавливаться, то ехать в горку. Вот такой тут коллапс. Там чуть сзади грузовик прилег. Наполовину в косогор. Узко. Автобусом не разъехаться. И вот все тут тискаются потихонечку в час по чайной ложке. И мы в том числе. Да. Стой, где стоишь, Макс. Тут дальше не проехать пока. Да нет, здесь еще иду сплошным потоком. Стойте пока, где стоите все. Вроде бы мы вырвались из этой пробки, но Макс в пробке обнаружил, что у него, похоже, пробито колесо. Сейчас будем заниматься шиномонтажом. Если это действительно так.
Да, Макс, ты на пустом едешь колесе, это факт. Вот за мотики, вот сюда за мой поворачивай, прям сюда на щебень. И стой. Стой. Все, ставь на подножку. Я держу. Давай закинем, слезай. На централку, Юрик, нажми на централку. Забрали мотик. Занимаемся шиномонтажом. Вернее, Макс занимается, мы ему все помогаем. Добрым советом. А тут пробка так и стоит. Полицейская нас выгнала отсюда, два мотика, чтобы мы не мешали подальше. Пришлось переставиться. Все, колесо заменено. Полиция очень рада, что мы проваливаем с этого сложного места. А то они нас тут пытались погонять немножко. И тут полиция такая, она так вяло гоняет. В принципе, можно ее не слушаться, они ничего делать не могут. Но мы люди культурные. Мы два мота переставили отсюда в сторонку. Все, собираемся, все, поедем. Ну там Вашист, там большой город. Ну как Это то же самое Монолит, только с другой стороны реки. Ну, там курортный город. А он дальше или что? Он напротив. Одна река, с одной стороны Монолит, с другой это. Давай, давай, едем. Сколько можно стоять? Мы же на мотоциклах. В конце-то концов. По просьбе трудящихся снимаю этот процесс езды. Лес красивый, пробка, внизу какие-то там резорты. Вероятно, даже со стиральными машинами. А мы тут сплетемся. Сейчас по чайной ложке. Наконец-то мы вроде вырвались из этой пробки, куда-то поехали. Я надеюсь, что это продлится долго. Нам до места около 10 километров осталось. Так-то можно бы всех объезжать, но Аня с нами. У нее это не очень получается. Не бросишь. Поэтому едем потихоньку. Добрались до какого-то отеля. Будем сейчас заселяться. Думали, спа. Спа недоступно, ничего не работает, кругом обман. Но уже темнеет, ехать дальше смысла нет тут по горам. Наверное, будем здесь оставаться. Такое разряженное, можно как бы и доехать чуть дальше, но смысл есть, нет. Если здесь Не хорошие знаю. номера, может и стать. 6000 за один? 3000 номер, как бы. А, 6 3000 нормально. 6 за 2. по 1500 человек. Да, мне кажется, тоже вполне. 6 за один, то это дорого. Сейчас Максим убедится, что там работает душ и все такое, кондиционер, и будем оставаться. Итак, нет, наш отель, кстати, назывался по-другому. Woodbin. Ну что, как у кого впечатления? Записываем. Аня? Ты готова к реверсам? Юра готов ко всему. Коровка к нам в гости пришла с утра. Это даже бычок, я бы сказал. Итак, мы едем. Сейчас мы движемся купаться в какие-то источники. А после... Как источники-то называются? Подскажите мне кто-нибудь. Источники Вашиста. А потом мы поедем в сторону чего? Подскажите мне кто-нибудь. В сторону Леха. Всю ночь у нас поливал дождь, поэтому сейчас сыро и грязно. И мы будем такие же сырые, влажные и грязные. Но это Индия, мы все принимаем как должное. Все так и должно быть. Справа красивая гора. Мы в каком-то находимся... А где мы находимся? Это в Манали? Да. Еще не Манали, но... Ну где-то близко. Такое ощущение.
Такое ощущение, что сюда приезжает больше европейцев. Тут уже гостиницы такие поинтереснее, чем-то даже смахивает. Ну, на Швейцарию, конечно, не скажу, но гора в зачет прям вообще вот это. Ну, вон так симпатичненько. Речка, отельчики, шале такие горные. Смотрите, мощное такое каменное русло. Вот эта река по всем... И все тут и посмывала. Не успел я заснять на видео, как подмытую дорогу, из-за которой мы петляли. Ну, там реально полкилометра, наверное, дороги смыло. На одной из мотоциклов у нас отказал задний тормоз. Будем сейчас разбираться с данной проблемой. Хорошо, передний хоть пока работает. Такая у нас парковочка. Сходили на источники. Купаться, правда, я не стал. Видимо, я не настолько еще просвещен и возвышен. Ну, кое-кто у нас рискнул. Посмотрим. Если что, антибиотики у нас в аптечке есть. Надеемся, конечно, что обойдется. Сейчас посмотрим, какой у нас тут заезд на парковку. Нет там никого? Люди, это не важно. У меня порвались тапки. Пытался найти тапки себе. Во всех этих ларьках не нашлось тапок. Отправили в супермаркет какой-то тут по местным меркам в Манали, до которого 3 километра. Не знаю, буду смотреть по дороге. Тапки себе. Тапки порвались, ботинки порвались, нужен сапожник. В общем, не скучно. Сейчас мы едем искать мотосервис, в котором нам нужно купить масло, чтобы долить в мотоцикл Макса. И надеемся, нам там починят тормоза на одном из наших мотоциклов. Вот встречаются тут и КТМ, и дюки, которые собирают в Индии, но не часто. Что? И какой там гусик стоял? Кейлонг 63 километра, Лех 430. Мы поедем в Кейлонг сейчас. Снять себя хоть в кои веки, а то еду, все вас снимаю, вот вас снимаю, а себя не снимаю. Первый пошел. Это после купания такой. Накупался непонятно где, теперь с ума сходит. А второй где? Следующий наш боец едет. Масло ему залили. Тормоза на мотике у нас каким-то чудным образом сами починились. После того, как некоторые искупались в священном источнике. Не знаем, надолго ли это. Все никак не может выйти солнышко. Я в первый день, когда мы забирали моты, промочил свои башмаки, и так до сих пор не могу их высушить, потому что они реально не сохнут.
Уже сегодня повесил на мод, чтобы они проветривались. Ну, то дождик, то непонятно что. Надеюсь, рано или поздно появится солнышко, и они наконец просохнут. Вот тут главное побибикать. Если побибикал, значит у тебя преимущество. Если не побибикал, значит сам виноват. Укрепляют дорогу. Вот так вот эту дорогу смывает каждый раз. Я не успел снять в Монали, какой кусок дороги смыло. Вот поворот реки. И здесь она берег подмывает, подмывает, и вот так все обваливается. Потом не проехать. Серьезно, в общем, обваливается. Чего там? А, уронила Аня мотоцикл? В общем, если вы хотите поругать российские дороги, надо съездить в Индию.